и праздник народа Божьего. Это Свящ Святая Суббота и самое лучшее время это священное собрание. Я благодарен вам, что вы взирая на погоду. У вас не пропало желание прийти на это место, которое является самым лучшим в этом районе Чаркас, когда мы можем и никогда, или как мы перед псалом когда пропадает все одиночество, все наши тяготы, все наш душевный груз пропадает, потому что мы попадаем в присутствие Божие. И как однажды Христос сказал, это большая часть, которая не отнимается человека. Многое в жизни меняется, много мы теряем, много поднимается. Но эта часть, когда мы сидим Но в многие Иисуса, когда мы посещаем Его служение, это самое лучшее время в нашей жизни. Благодарен молодежи за хорошее вступление для нашего рассуждения. Сегодня хотел бы вечером не поднимать какую-то сложную философскую тему, а, мне кажется, простая, но практичная, которая касается нашей жизни, нашего отношения к тому, что происходит вокруг, к нашему состоянию материальному, которое тесно связано с нашим духовным состоянием. Основной стих, который сегодня будет сопровождать наше рассуждение, 1 Тимофея, 6 глава, шестой текст. Он будет основным нашим 1 Тимофея 6.6. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. Великое приобретение быть благочестивым и довольным. Таково желание нашего Господа. Такова его воля, чтобы его дети и вообще все люди были довольны за все благодарите, ибо такова у вас воля Божья. Довольство. Благодарность Вы видели когда-нибудь людей недовольных? Встречались когда-нибудь? Чемпионат есть А постоянно довольны, вы видели? Что бы ни случилось, не постоянно довольны. Они говорят, слава Богу, как хорошо, ничего страшного. Это все мелочи. Чтобы им не угрожал, чтобы и не говорили, они а объявят. Ничего страшного. Бывает и хуже. А это хорошо. Слава Богу. Таких людей много. К какой группе вы относитесь? К какой группе я отношусь? Великое приобретение. Павел говорит, оказывается, что это редкость. Чтобы быть благочестивым и довольным, не часто встречаются такие люди на нашей планете. Не всегда у нас такой дух присутствует. Поэтому Павел говорит, великое приобретение это очень большое благословение, это очень большое достижение в этом мире, когда человек достиг такого уровня. Когда он является довольным, о благочестие и довольство очень связаны, потому что не может человек считаться благочестивым, если не доволен, если он ропщик, жалуется, суждает, критикует. Уже о благочестии не идет разговор. Священное Писание говорит, что одним из признаков последнего времени, которое Тимофея Павел Дальше там пишет, что последнее время оно будет характеризоваться тем, что люди в своем большинстве будут неблагодарны. Будут светолюбьи, будут сласту любви, имеющие только вид благочестия. Такая ситуация. Я когда жил здесь, был очень недавно, и когда мне нужно было ехать в Киев, я до маршрутки доезжал в троллейбус. И, как правило, в такое время, в 6 часов, начало седьмого, на троллейбус садятся в ну, основном пенсионеры, молодежь спит, да, после выходного субботнего, первого дня. А вот пенсионеры добираются до дачи, они с этими рюкзаками, с там, с ногами. Когда они заходят в Рулейбус, такая шумная аудитория сразу. И как вы думаете, какой дух там присутствует, какой разговор, какие речи там можно услышать? И я вам помогу. Как хорошо, что мы живем в такой прекрасной стране Украины. Самое лучшее место, где можно жить, это наша страна. Как замечательно, что такое правительство. Смотрите, наш президент. Это умница человек. Какой дипломат. Конфеты, хороший вкусный, самые качественные. Да, он так беспокоится о людях. Так регулирует отношения. А премьер-министр молодой. Но ну, какой прогрессивный. Его речь. Меняется ситуация. Ну что будем смотреть? Вот наш, наш город, как замечательно, улицы. Ну не все там задерживают. Как хорошо что мы трудяемся и бесплатно. И субсидию обещали, и подняли пенсию. И у нас есть и жилье, не так, как молодые, которые сегодня борются за. Да. А у нас есть в холодильниках небольшая пенсия, но достаточно, потому что нам одежда не нужна. Мы не учим своих детей. Мы уже живем спокойно. У нас дача есть, мы едем туда. Можно еще что-то. Слава Богу, как замечательная жизнь. Так, да, да, да. на коле. Почему так? Почему так? То, что я сказал уже так. Великой благочестие быть доволен. Великое приобретение недоволен. Благодарен. Тому что есть. Но в мире так. И мы не поменяем ситуацию, к сожалению. Не можем не поменять. Но Бог в церковь. первый, кто этот дух проявил, вы знаете. Тот, который на небе был в самый хороший, в самой хорошей атмосфере. И почему кто проявил этот дух. И знаем, чем закончилось это все. История Ветхий Ветвизавета, приносит нам хороший и горький урок того, что, чему может принести роботы и недовольство. И вы знаете, что кости всего поколения, кроме двух человек, остались пустыми. Из-за чего? Из-за недоверия Богу, из-за робота и недовольства постоянно что-то не хватало. Что-то было плохо. Павел пишет, не будьте роботниками, как вот эти. Потому что это написано, оставление нам, достигшее мы, люди, живущие в последнее время, тоже чему-то научимся. Но вы скажете, ну, в таком обществе, в такой ситуации, ну, разве можно быть всегда довольным, радоваться, спокойствием? Это уже похоже на какую-то болезнь. Если человеку, ну, так, всегда он доволен, улыбается, и мы смотрим, ну, он болеет. Ну, разве можно быть в таких наших сложностях, в таких проблемах, не гораздо, всегда быть довольным? Это возможно реально? Когда допускается недовольство, прежде чем мы будем говорить о возможности, когда допускается все-таки недовольство, есть моменты, когда мы можем это допустить. Несколько причин, может не все, я рассуждал над этим, нашел в Священном Писании, в контексте, ну, чуть из духа просто, где можно таким несколько моментов подчеркнуть. Первый. Когда человек недоволен собой, что он халатно относится к кому-то делу. Такое понятие, как самокритика. Допускается при себе? Должно быть. К себе мы должны быть требовательны. С собой мы должны быть недовольны. К себе мы должны планку ставить высокую. Всегда стремиться к прогрессу. Всегда думая, что можно лучше. Почему я так поступил? Анализируя свою жизнь, стремиться все. Лучше и лучше. Что касается себя, Библия тут просто говорит, что мы должны постоянно духовно расти, постоянно прогрессировать. В таком случае это нормально. Но к людям, к людям, которые не дотягивают, люди, которые ошибаются, люди, которые делают не так, правительство, к не совсем гуманно относится, чиновники, которые не всегда к нам добры и сострадательны. К ним как мы должны относиться? Мы не имеем права быть недовольны. На этой неделе мне пришлось это есть центр Центр административных послуг, вы знаете, документы делать. И я увидел, что буквально два человека рядом сидящие, большие противоположности, те занимаются одним и тем же делом. И не зря говорят, что мир не без добрых людей. Даже среди людей неверующих есть люди очень добры, снисходительные, и поступают по-христиански. А человеку, который я подсел на кресло, надо этом было там заявление, очень важный документ. Когда я сел, не смотрит, он смотрит в компьютер, ну и что у вас, каким делом? Я говорю, ну, мне тут надо вот это дело, да? это решение написать, это тайство, что это сказали. Я вас не спрашиваю, что писать, вот, вот заявление заполнять. Я читаю, ты говорю, ну, мне непонятно нет. Я говорю, ну и помогите мне заполнить. А вы что, в школе не учились? Ну, я вот вот это не выучил, извините. Вы помогите, я испорчу бумагу. Там фирменный план с такой очень авторитетной шапочкой. Я испорчу бумагу. Я не буду этим заниматься. Я запомнил, испортил эту бумагу. Он говорит, мне следующее. Молча. Вот это напишите по-другому. Он написал по-другому. Эта бумага осталась дело не прошло, на следующий день прихожу, слава богу, я даю там какой-то решочек, попадаю человеку рядом, женщине. Когда я пришел к таким делом, она со всей душой мне все рассказала и подсказала, куда дальше идти, и что делать, и как говорить, и чего не надо говорить. Все рассказала. спасибо. Такой человек. когда допускается недовольство? Недовольство самим собой, что я что-то делаю не так. Второе, вторая причина недовольства – это реакция на несправедливость, когда люди обижают друг друга. Когда какой-то мужчина обижает женщину или ее, не дай Бог, еще толкает. Что я буду делать, как христианин? Что я должен делать, как христианин? Господи, прости меня. И на первой остановке выбежит, чтобы совесть не мучила. Пусть там как будет. Так может поступать. У меня друг должен реагировать. Я буду недоволен происходящим. Не и что-то буду делать. Что-то должен делать. Реакция на грех. На то, что прочее дело Божье. На то, что люди иногда топчут святыню Господу. Есть такое вот понятие, как ревность о деле Божьем. Слышите такое, да? Когда беспорядок будет этим доме, когда люди Библию могут подоптать, когда люди могут богульствовать, я как христианин, что должен делать? Все возможно, чтобы это прекратить. Я не буду давать инструкцию, что я должен делать, но я должен вступать в это дело, чтобы защищать имя Божье идти те святые, которые ставят. Я не могу быть равнодушным. Это будет преступление. Есть такое хорошее выражение, нейтралитет во время кризиса является преступлением. Рену сидели Божье. церковной нашей деятельности. Это может случиться. Мы должны это реагировать. Праведный гнев. Когда прочатся святые вещи. Мы живем в ситуации борьбы, в ситуации, когда есть война между добром и злом. Иногда вынуждены проявлять вот это негодование правильное, это недовольство и даже гнев не за себя. Когда касается себя, меня, когда меня обижают, когда мне плохо говорят, когда мне еще что-то, боль причиняют, то крестьянин как должен реагировать? Вы знаете. Что касается других, что касается Бога, что касается Церкви, что касается истины, мы должны уступать. И что то делать? защиту интереса Божьего, интереса ближнего. Но Павел не об этом говорит, в этом контексте этой главы. Я продолжу, позволю дальше зачитать. Эта тема очень глубока, чтобы рассуждать о каждом пункте. Смотрите, я продолжу, о чем разговор, и на этом мы остановимся чуть больше. Великое приобретение быть благочестивым и доволен. Ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем, а желающие обогащаться упадают в искушение и в сеть, и во многие безрассудные и вредные похоти, который погружает людей в бедствие и пару. Ибо в корень зол есть сребролюбие, которому, предавшись многие, некоторые уклонились от веры и сами себе подвергли, и многим скорбям. ты же человек Божий, убегай от а преуспевай в правде, благочестии, вере, любви, терпении, кротости. Павел здесь говорит о нашей земной жизни. Он говорит о материальном положении нашем, нашем отношении к нашему благополучию, к нашим домам, к нашим заработкам, к нашему пропитанию, к нашей одежде. Тоже что составляет очень большую часть нашего времени. Очень много забот и хлопот нас вот, в этом направлении. Очень много переживаний мы тратим на то, чтобы прожить здесь и, конечно, прожить хорошо. И ничего плохого нет в том, чтобы мы хорошо жили, но плохо, когда при всем этом мы проявляем опыт и недовольство. Поэтому я бы хотел Советы, которые здесь помещены, которые апостол Павел здесь предлагает, также вот, взять на внимание и поделиться с вами. И прежде чем читать советы, я бы хотел его пример, который записан в Филиппийцам, 4, 4 глава и 12 текст. Он свой личный опыт рассказывает, который как бы тоже в контексте о чем мы сейчас говорим. вам говорю, Говорю это не потому, что нуждаюсь, ибо я научился быть довольным тем, что у меня есть. Умею жить в скудости, умею жить в изобилии, научился всему и во всем насыщаться и терпеть голод, быть в обилии и недостатке. Все могу, укрепляющий меня Иисусе Христе. Первое, что мы здесь находим, где Павел говорит, когда мы хотим научиться, он говорит, я научился. То есть он прошел какую-то науку, жизненный опыт, и говорит, вот хочу поделиться этим опытом с вами. Я научился. Чему он научился? Первое, что мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не вынесем из мира. То есть жизнь наша очень короткая. И как мы рождаемся с ничем, и когда последний вздох делаем, сколько мы с собой будем взять? Ничего. ничего. Он говорит, учитайте этот момент, сколько человеку надо накопить, чтобы он достойно мог закрыть глаза, чтобы его жизнь закончилась, и мы ничего не принесли. Я думаю, вы слышали, когда Александра Македонского хоронили. Из гроба руки оставили, чтобы они были видны для всех людей. сказать, что я весь мир покорил, но с тобой